Ну, здравствуй. Молчишь? Ну, молчи. Только вот выслушай меня. Я знаю, я виноват, я пропал. Все это время, наверное, ты ждала меня, надеялась, что я вернусь. Ну вот я вернулся, я осознал то, что я не могу без тебя. Ты всегда согревала меня, когда мне было холодно. Ты была со мной днем и ночью. Мы даже вместе спали, помнишь? Я теперь никуда не уйду. Прости меня, Камаш.